привет! Сегодня мы будем ставить кнопку регулировки яркости подсветки. Сейчас как раз сниму процесс, как это все делается. Денис мне сейчас будет помогать, хозяин. Привет. Это его кредка. Сейчас мы ее будем мучить. Ну так вот, смотрите. Выключаем печку. Сейчас я камеру поднесу туда, в район заслонки. Включаю зажигание. И вот сейчас услышите этот звук. Вот в каком-то одном положении, когда передвигается я, короче, сниму, покажу потом чуть-чуть дальше сам механизм. И он со временем, видимо, смазку выбивает. Сейчас мы это тоже увидим, что происходит. И вот такой звук. Я у себя это уже исправлял, но не заснял ни на видео, не сфоткал даже никак. Сейчас как раз будем пока ставить кнопку. Вот эту. Регулировки яркости. Будет снят весь вот этот низ, и можно будет подлезть. Хоть там и не очень легко, но подлезу и сниму, посмотрим, почему происходит этот звук. Так, нам надо снять вот эту нижнюю панель полностью. Смотрите, чтобы ее снять, нужно открутить вот тут один саморез 2 на 10 болтика. И вот эту, Денис, держи. Вот это покажу. Вот этот момент снимаем резинку. Так, аккуратно поддеваем ее. То есть она отдельно снимается, да? Угу. Резинку снять, чтобы она вот просто держит резинка вот этот край. Ну здесь она вот по бокам вот так под углом вставляется. И на 3 получается пистонах. Потом отверточка здесь короткая нужна, длинная не залезешь, будет мешать. Дверь выкручиваем раз, выкручиваем 2. Вот этот третий саморез. Ух, завелся. Покажи, кто там. Мне отсюда не видно, да? Харли, не Харли. Зверюга. Он, по-моему, 8 котлов там. Шикарно работает. Нам с нашими 1.6 там делать нечего. Ну да. У него, блин, на мотоцикле мотор веселее, чем у нас на машине. Так, все эти освободили. И здесь вот еще держится. Вот так отгинаем краешек. Чик-чик. И третий чик. А здесь просто уже выдергиваем. Он тоже на клипсах. И та сторона точно так же. Просто выдергивается. Какие-то у тебя тут заначки. Привороты. Какие-то тут непонятные нюансы. Это все установщики сигнализации. Снимаем разъемы. Ну, разъемы, я же думаю, знаете, вы этот край. Нажимаем. Край нажимаем и выдергиваем 1, 2. Все, у нас остается. Здесь она выкручивать. Нужно ее полностью сейчас будет открутить. 4 самореза снять с рамкой. И сам блок кнопок вот из рамки освободить. Ну, сейчас это отдельно снимем тогда. Ну, здесь пока что все. 4 самореза открутил. Она вот так снимается блочком полностью. И теперь ее нужно вот туда, нет, сюда, наоборот, на улицу вытолкнуть. Вот эти. То есть поддеваем вот таким макаром аккуратненько. Да, и выдавливаем одну сторону. на улицу. Вот теперь сейчас другую сторону. Оп, все, она соскочила. Ну все, да. Это ты ж уже. Это уже новый, я просто показать. Сюда и он защелкивается. Все, там ну и также на место его в принципе можем прикрутить, потому что он нам не нужен. Дальше будет уже с разъемами работа. Вылета нету? Вылет отсутствует. Так, берем вот эта верхняя часть, держится только на клипсах, ничего откручивать не надо. Надо ее аккуратненько поддеть. Вот так вот.
тут прям все. В эти пазы. Да. О, пошел, родной. То есть Оп. все, соскочило. Ну, в общем, сначала верхний этот, а потом сюда потихоньку и он вот он отскакивает. И этот козырек точно так же держится чисто на... Блин, чуть-чуть не хватает. Чисто на клипсах. Сначала нужно на себя. Да тихо ты. А, ну даже можно. Выглядит страшно, да? Вот он стоит. Получается, он вот так втыкается. То есть на себя его нужно тянуть. А это, Вот он. я так подозреваю, Это наверное, сигналка. сигнализация. Да. Это Как раз посмотрим, что там дилеры начудили. Снизу вот они 2 и 5 штук сверху. Видно? Мгм. И все, и ставится также потом. Дах забил его и все. Ну и панель выкручивается 4 саморезика, чтобы нам ее выдернуть. А отвертка там, ну все, тогда пока тормози. Смотрите, нам получается нужен вот этот пин первый напротив синего с черной полоской. Первый и потом вот 1, 2, 3, 4 и 5. И вот этот. Чтобы вот эту штучку освободить вот тут сбоку. Как защелочка такая. Все, она вылазит. Фиксатор. Ну, вот один провод БЛС разъем обжал обжимником. Сейчас попробуем, встанет он сюда. Тут чуть-чуть разъемы-то не такие. Но я ставил, как-то работало, что у меня. Не достал. А получается прям затолкать туда надо. Правильно? А его еще может быть иметь разница вверх-вниз, то есть смотря какой стороной. Ну это да. Там в этом положении. Не, надо иголочку взять и иголкой протолкнуть его туда. Ну покажи паузу. Смотри, покажи, что у нас получилось. Получилось вот первый, 1, 2, 3, 4 и 5. И 5 вот. Вот 2 провода. Короче, первый иголкой пришлось заталкивать, а А. 5 прям сам защелкнулся. Залетело Короче, аж туда. видимо, обжаты по-разному получились. Ну все, и тут прицепили. Сейчас вот этот момент, вот эти провода изолентой прям примотаем к общему пучку, чтобы они вроде как тоже Вот фиксировали. сюда чуть-чуть надавить и вот таким вот макаром Да, и прихватить. будет нормально. Что Ну, сейчас туда их протянем до того разъема верхнего. Получилось по сколько там, по 50 сантиметров где-то, да? Да, В общем, да. метр. 2 провода по метру надо, чтобы спокойно они туда достали. А, ну, вот видно их. Ну, покажи еще раз вот этот момент. Ну вот он видно, вот он 5 допинованный и 1. Все нормально. Чуть-чуть они, конечно, там входят, чуть-чуть есть у них. Ну, я думаю, что должно все. Они ж не совсем прям оригинальные. Все, разъем садится, провода не вываливаются. И это уже хорошо. Это уже на полпути к успеху. Ну, все. Все, оно вытащил, стоят на месте, на месте. На Вот. месте. Все, значит, провода пустили туда, наверх. Вот так Ну, идет получается, оригинальный вот так. кабель. Да, и по над оригинальным По туда, жгуту. туда, туда. Где они? Вот они просто сюда зашли. Вот они. Угу. А ну, колодку розетовый. Нужно фиксатор вот этот серенький. Вот фиксатор идет. То есть поддеваем сбоку. Все, он уже вышел. Вот сюда, в эту сторону. Угу. И здесь то же самое. Все. Все, чуть-чуть сильно не усердствуем. В этой колодке нам, получается, нужны 3 и 4 разъемы. Так, откуда у них считаются они? Вот они как раз 2 пустые. Так, получается у нас В этом пометь углу вот они 2 пустые, 3 и 4. Который последовательность. Первый вот здесь, который первый провод, мы его пометили изолентой, вот что это первый. Первый втыкается в 4. Ой, я защелкнул ее. Подожди, защелкнул, нажал. Получается, который здесь был в первой колодке. Вот, то есть в нижней колодке первый провод. В этой колодке он подключается к 4 контакту. такой. Так. А который здесь был 5, там подключается к 3. Вот здесь, по-моему, они поплотнее будут залазить. Здесь Да, иголкой здесь надо их плотно. заталкивать. Да, у него даже концевичок вот этот. А, ну и, кстати, этот, чуть-чуть их, может быть, обжать, да.
могут не... Да. А, ну и это, наверное, изоленту отматывай. Все, провод же знаешь теперь какой. Изоленту-то сейчас мы Чтобы она не мешала. берем. Так. Как-нибудь, наверное, И теперь методом научного тыка нужно ее туда впихнуть. вот получается. Вот. Ну, если не идет вдруг, вот, тяжело, я делаю таким, ну, чуть-чуть там это. И нахрапом давил. И все, вот они появились у нас там. Видно, не видно. Видно, да. Вот они, вот, Четвертый. прям нахрапом. Оп, все садится, все четко. Так, ну, надо теперь... Давай, наверное, приборку так накинем проверить, да. и кнопки. Где у нас приборочка? Лежит, ждет. Держи приборку. Первый запуск. Он даже на выключен, да? О, появились. Ага. Работает. А вверх Вверх работает. и вниз работает. Ну Вниз все. работает. Все отлично. Поздравляю, ты официально прокачан. А ну в этот, блин, а как? А, офф этот можно проверить только на этом. На заведенном. Да будет работать. Мы-то эти только два добавили. Ну все. Все супер. Так. Собака такая. Ага, кнопка работает. Ага, офф работает, и эти яркость. Ой, как сейчас, дальше притушено. Вообще потушил. А, ну это вот на минималке. Это я сейчас вообще выключил. А вот на максималке. А вот на минималочке. Все ништяк. Все отлично. Так. Сейчас провода приматываем и собираем все до кучи. Ну, смотрите, вот так выглядят разъемы БЛС, которые вставляли. Я не знаю, как это, универсальный типа считается. И вот таким обжимником обжимал я их. Обжимник, кстати, с Алиэкспресса заказывал еще давно-давно. Что-то рублей за 600, по-моему. И все нормально. Целая куча осталось после установки кондиционера, это климат-системы. Еще раз покажу, где находится эта заслонка. А, кстати, нам же надо провод вытащить. Вон он, разъем. Из него нужно вытащить черный провод. А где отвел? Ой, этот ножичек делся. А вот он. Я делал вот так. Ножичком упираемся вот в это место. Ой, блин, куда я снимаю. Вот. И вытаскиваем разъем, блин. Вот. По-моему, нажался. Нет. Блин, место очень удобное. Как-то у меня на своей прям так легко получилось. Ага. Чтобы вытащить этот массу, нам нужно сам разъемчик этот удалить отсюда. Так, ладно, короче, с телефоном в руке не могу этого сделать. Но принцип понятен. Вот, выдергиваем. Сейчас. Там два разъемчика, да? Смотрите, что получается. Нужно, вот как я показывал, тыкаем сюда ножом одной рукой, а второй рукой тянем за провод. И все, и вот он выскакивает. Просто одной рукой это не получилось сделать. Вытаскиваем разъем. И вот тут сейчас на вот этой стороне вот он чисто черный провод идет, вот розовый, и вот он черный. Вот его нужно сейчас вот эту колодку также размыкаем, и опять я также ножом хватался аккуратненько за этот провод и прям выдергиваем его отсюда. Чтобы это нужно сделать, чтобы регулировка кнопок, короче, если на данный момент она только приборку уменьшает яркость, а все кнопки остаются гореть, как только вытащим этот черный провод, начнет уменьшаться яркость на всех, короче, на магнитоле, вот тут, на этих кнопках. Для этого нужно его вытащить оттуда. Так, а теперь будем снимать сам привод электрический. Блин, вот аппаратище. Жесть, конечно. Шумная штука. Нам нужно открутить один уже открученный. Вот он валяется, саморезик. Нам нужно еще открутить. Вот он один откручен,
Один вон он наверху. Ну, вот пусть, ну что париться там вытаскивать. И один еще вот там. Короче, сейчас мы их все выкрутим и вытащим полностью. Таким вот легким способом выкручивается заслонку открутить. Ну, кто знаком с АвтоВАЗом, для него это Не проблема. не проблема. Ну, блин, ладно, сейчас фонарик включу. Вот он. Подожди, фонарик. Где он? Блин, а я отсюда не вижу. А, вон она ж выше. Вот. Вот То она. есть, Вот вот, это вот зараза. первый раз. Короче, не получится снять именно момент, как ее откручивать, но вон она. Но не совсем удобно, скажем так. Ну, скажем так, что вообще неудобно. Ну а что делать, если она скрипит? Вот так выглядит. А ну эту сторону покажи. Вот так он прикручен. Здесь разъем у нас, да, втыкался. Да, здесь все. Блин, опять это катаются все. Отвлекают нас от работы. Блин, ну вот у тебя не видно, а у меня вот не помню, на какой-то было прям черно от заслонки. Черные следы. А что, ну вот чуть-чуть только вот в этом месте, если вот чуть-чуть. Ну вот может быть где-то вот чуть. Ну, короче, сейчас мы смазочки сюда набьем. Прям побольше. Чтобы аж на ноги капало тебе. Сказать, что здесь ее нет, она как бы есть. Ну где-то, видимо, выдавило ее. Вот, чуть-чуть совсем. Потому что она в одном положении только скрип издавала. Ну да. Ну, даже вот. Ну смотри, вот так если снимать. Он повыдавливал ее. Угу. Главное не крути саму эту, чтобы мы потом попали. А ну где мы ее убрали? Вот они ее приводы. Места эти. То, что она регулирует. Ну я вот такой же, только в другом тюбике у меня была силиконовая смазка. Сейчас давай, набивай. Так, оденуть. Свет включу. Ну куда-то набивать. Да прям по этим, по всем, не жалей. Че, не... А, вот. Ну или раз это, может, сильнее расширока. Да, сейчас вот так вот я. Да сильнее, наверное, обрезать надо. На, ножницы. Так. Прям не жалей. Пусть лучше лишнее чуть выдавить там где-нибудь. Ну, чтобы она мама по стенкам еще размазывала, чтобы она и туда опять не выдавила. Блин, фиг его знает. Вроде смазки тут хватает. Да где-то, видимо, усилие какое-то на определенное, это каком-то сильнее. Так. Ну все. Все собрали, все поставили. Смотрим, включаем. Регулировка вот так теперь работает. Минимально. Вот так максимально. Если включим зажигание, то вот по приборке теперь видно. Вот так минимум. Вот так максимум. Единственное, магнитофон живет своей жизнью. Вот так и часы уменьшаются по яркости. И все это. Лабудень. Я обычно вот так, по-моему, на четверочке где-то катаюсь, прям комфортно. В общем, нужная опция, и она должна быть вообще с завода изначально стоять, но не тут-то было. Смотрите, теперь чаще получилось по поводу звука заслонки. Вот сейчас, ну, камеру, темнота будет, но я просто камеру вниз опустил. Вот слушайте, какой был звук и какой стал. Вот теперь слышно только электропривод и не слышно никаких посторонних шумов при регулировке. Всё. Никакого скрипа нету, все теперь отлично. Но процедура, могу сказать, что в крайней степени тяжелая. Назад поставить привода довольно-таки тяжело, чтобы они нормально чтобы они нормально работали. Пришлось, я сидел, крутил положение печки, а
Денис в это время пытался поставить его на место. Ну, короче, не знаю даже, как это на словах объяснить. Если... Короче, лучше самому туда не лезть, если нету какого-то смекалки. Потому что поставить, чтобы работали все потом правильно, обдув ноги, там в этот, как вы выставляете, это все очень сложно воткнуть. Ну, вдвоем мы справились. Все нормально. Все, всем спасибо. Ставьте лайки, подписывайтесь.